Сегодня у нас 28 июля 2021 год. Добро пожаловать. Здесь как бы уже покошено. Здесь все равно более-менее с тем хаосом, который был уже, качество хоть видно, хоть даже трава выше бордюров, но все равно оно как-то приятно уже смотрится. Не то, что лопушня всякая торчит с мой рост. Раньше вот эти все вещи, проезжала машина, поливала, по всему городу ездила, поливала машина. Сейчас что-то это прекратилось, я что-то перестал замечать этого. С вывозом мусора прекратилось, также прекратилось своевременным вывозом мусора. Ой, это что? Мы, наверное, ждем, пока машина на кого-нибудь не упадет эта ветка. Куда так? Это то, что говорится о том, что нету кронирования, нету инспектирования. Вот зачем она такая нужна, ветка тут? Закрывает. Также вот здесь вот идешь вот на уровне моих глаз, ты идешь и цепляешься вот в эти вот ветки. Но зачем он? Должна комфортно быть идти. Вот. Это что? Это что? Почему закрыто вот все? Так вот мы должны ходить. Вот здесь что это? Наклоняться, нагибаться. Он даже можно обратить по человеку, да? Идет. И он будет наклоняться. Почему нельзя прокоронировать все эти моменты, все эти вещи? Надо ходить, тыкать пальцем. Ай, печально, просто все печально так-то. Электровелосипед. А так я не знаю, что-то творится какая-то непонятка. Приходишь во все эти службы в ЖКХ, куда бы только ни пошел, начинаешь объяснять, рассказывать. Вот так, надо так. Может быть, на работу устроишься. А это вам что, не работа? Вот это вот не работа. Ходишь, тыкаешь пальцем те службы, которые должны сами эту работу делать. Также ходить, смотреть, инспектировать и устранять все эти недочеты. Понятно, что это нелегкий труд, тяжелый, но что сделаешь? Выбрал такую службу. Неси, значит, не можешь, значит, уйди. Че жаловаться? Особенно больше жалуются начальники и замы. Особенно их негатив и недовольствие проявляется в этом при общении с ними. Поэтому у меня предложение другое сделать. С теми, кто хочет работать. Кто хочет работать. Вот видите знак? Он везде. На каждом проходе, где может машина заехать. Где не может заехать, там его в принципе нету, потому что машина не может заехать. А так они везде стоят, эти знаки. Просто везде. Это наш любимый Давиль. Территория Давиля. В принципе, вот куда увозят за барханы или в барханы песок. Ого! Вот они, кучи навоза, да? Уже, можно говорить, с йодом.
Вот сюда просто вывозится все. Также я предполагаю, что снос дюн был. Чтобы потом вот этим мусором засыпать здесь и выровнять, и как бы будут дюны. Но это уже не дюны будет, это уже будет катастрофа какая-то. Бедствие. Наверное. А может я ошибаюсь, может здесь дюн не было. Вот что по деревьям если смотреть. Вот куда исчезают тины. Вот сюда их заводят. Вот расчистили территорию. И это сейчас все засыпят. Вот этой вот комкой. Перемешанной с песком. Тут у нас комка. Отлежавшаяся. Ладно, попробуем пройти вот так тогда. Предложите другие, наверное, варианты, да? Как-то чистить надо? Надо, да? Как-то вывозить надо? Надо. Чтобы люди комфортнее были, надо как-то решать, короче. Радикально все эти проблемы. Ну, почему-то оставили на одного директора все. Как хочешь, вычищай, вывози. При этом директор еще и деньги выделяет. Обалденно. Твои проблемы, что хочешь, то и делай. С этой комкой. Вот все комка. Вонь стоит конкретная просто. С перемешку с йодом. И вот так вот вдоль этого. Я не знаю. Я просто не понимаю, не знаю. Мне, может, даже и директора очень сильно жалко. Потому что оставили он на произвол судьбы. Что хочешь, твои проблемы делай, как хочешь, решай сам. А где тогда все муниципальные службы? Ладно, через Давиль выйдем. Проход к морю. Через арочку это вот Давиля. Где вообще всякие надзорные органы? Где они? Я вообще поражаюсь. Я в шоке. Их, походу, просто нету. Все были бы, я думаю, такого... Ну, не допустил такого бардака. Ой-ой-ой. Вот здесь вывозилось чем только непонятно. И что здесь получше стало? Ну, получше не стало. Просто не стало получше. Просто все равно как нефть. Как нефть. Что-то борется, что-то делает. Он просто как называется, как граблями бороздят и все, а что толку? Комка-то как лежала, так и лежит.
из чистейшего пляжа в нефть превратили, да. Ну там Италию показывают, еще что-то. Смотришь, вообще просто обалдеваешь, насколько там красиво, чисто. Вот как вот здесь наподобие, только там закрытых нету этих полигонов, на которые нельзя попасть якобы. Также нету забиваемости этих. Фу. Наверное, надо пойти водички попробовать. Опять будет ноги говном вонять. Ладно, вон люди думают, куда бы нам пойти. Или туда, или вот сюда нам пойти. Ну где лучше вода чистая? Я вот сюда пойду лучше. Прямо пойду. По говну. Прямо по говну. В море окунусь. Превращусь в говно. Лучше будет так. Черное море. Тут, наверное, сдохли все рыбы. То мы удивляемся, почему дельфинов нету. Ну вот так вот вывозится камка. Не нырять, да ясен пень. Ясен пень. Куда тут нырять? Тут даже не спускайся, не ныряй, не ходи. Вон, сколько там? Буквально 10 сантиметров. Видно, что там этот травушка. А дальше все не видно. Там еще пузырится. Газы еще идут. Ясен пень, не нырять. Он там, как ты там плаваешь? Объясни, медуза, как ты там плаваешь? Ты там не сдохла еще? И вот, наверное, чистая вода начинается вон там, где какая-то кусок какашки или что там плавает вообще. Вот тут вот. Отвалившийся кусок какашки от берега. И вот по вот эти шарики. Вот так вот будет чистая вода. Я просто в шоке. Я в шоке. Это сколько дней надо чистить? Чистить, вывозить. Вот сейчас ковшик наберет и поедет в тот полигон закидывать. Ну а как тогда решать вопрос? Как? Скажите, куда? А потом так вот исчезает вся природа у нас. Ну если подальше, где? Вот здесь вообще грязно сразу. Это надо туда вам идти или вон туда лучше? Не за что. Ну вон нефть. Ну нефть, видите? Не, ну я вообще говорю образно, как нефть. Да не, если бы нефть, она бы, знаете, отдавала как вот на этот, ну, масло, правильно? Было бы это жижа, ну, разноцветная радуга. Это водоросли, понятно, ну я вообще образно говорю, как нефть это. Надо вон туда пойти, вон за те кучи, там почище будет вода. В поисках чистого моря. С элитного пляжа идешь так вот. А вы-то здесь отдыхаете, да? А, живете? Вот скажите,
вот этот полигон, вы бы здесь лежали бы и сюда ходили бы купаться. Я уже понял, вы вышли и ахнули, куда бы нам Нет, пойти. Ну, это же природное явление. Это Не, это понятно, но это просто запустили до того, что не убиралось, Нет, понимаете? нет, да, нет, да, нет, да. Это надуло так. Не надуло, не Хорошо надо. убирают. Не. Зря вы так говорите. Не, вон там не убирают. Оно местами. Я же узнал. Оно местами. Там, где пляж арендованный, там люди вот убирают. Ну и плюс еще деньги выделяют на это все. А это прибило сюда, они, Я вам честно они скажу, закапывали. что Вот... Это давили вообще по барабану, да? Да. Мы сюда постоянно приезжаем купаться, но постоянно чисто было. Не, я Даже согласен. После штормов водоросли... Поймите, вот смотрите, они, видите, Уже увозят. они водоросли закапывали Это- вот сюда. Нет, они... Потом водоросли, не, я же это видел все, водоросли, люди также говорят, водоросли, например, прибило, они берут обратно в воду, закидывают. Поэтому где-то вот сюда, после шторма сюда прибило это все, всю кучу. А кто-то вывозит, как вот этот директор, например, берет и вывозит. И убирает. Они вывозят, они самые... Такие, вы не видели просто, бывает зимой тоже штормы большие. Водоросли на огонь, такие вот кучи стоят, как стога сена. Не, это я согласен. Они увозят отсюда. Это раньше. Сейчас это, что, хотите сказать, мусор убирается? Убирают мусор. Убирают, да, вообще по всей Анапе идеально, все чисто, да? Но приезжих больше, чем мусор. Дело не в этом, Да. дело не в этом. А еще я вам скажу, грязно не там, где метут, а там, где не ссорят, понимаете? Я согласен. Денис Сорок, Отношения отдыхающих к городу, наплевать. Да, это- Идут, бросают. Не, конфеты, я конфеты. могу сказать другое, что наплевательское отношение это больше у местных к морю и к природе и к песку. Это я могу сказать лично. Потому что местные никто не купается. Местные 5%. Местные никто не купается. Им как бы по барабану, они только лишь бы деньги заработать на отдыхающих. Не, я не знаю, вы, наверное, приезжий, да? Не, я сам местный. Я это просто изучил тенденцию. И он, у кого не спрашиваешь? Я здесь 10 лет назад мы приехали, как бы, знаешь. Ну, А я с детства. Свое отношение. Я с детства. Нет, это, ну я говорю, большая часть предпринимателей лишь бы чисто бабло сорвать Нет, с ну, это отдыхающего. понятно, да. Вот Да, видите. потому И я у них спрашиваю, надо успеть. да, вы купаетесь на море? Да нет, зачем оно нам надо? Ну вот видите. А вот то, что вот здесь вот люди приезжают сюда, они в следующем году просто Нет, не ну, приедут честно сюда. говоря, 10 лет я вижу такое впервые. Да я же говорю, что я впервые. Из-за чего я же вам объясняю. Они брали камку эту всю, закидывали. Я не говорю про именно. Вот сейчас трактор собирают. Не, я не говорю именно вот этот вот пансионат, там санаторий. Я говорю именно что по всему побережью. Такого я в море не видел ни разу. Я тоже не видел такие, чтобы там вот бакланы сидели, да, как бы эти чайки. Это, И вот такой вот были островки. Это я согласен. Я такого вообще никогда в жизни не видел. это водоросли перегнивает. И Не, и знаете, почему они перегнивают? перегнивают? Я объясняю. Они же берут вот так вот прямо на кромке воды, брали тину эту и закапывали песком. Потом пошел ураган, шторм, это все вымыло. Ну, Уже перегнило уже. Обычно у них какие-то как грабли, они в Беларуси заходят туда, подальше, да? Да, И вытаскивают, эти, как граблями, знаешь? да, я это понимаю. Вытаскивают сюда. Вот, я вот прошлый год такой, позапрошлый год видел. В этом году я, честно говоря, А это вот, пятый раз на море вот был. сами люди под пансионата сами чистят. Где администрация, где этот Плотников, где мэр здесь, где прокуратура, где экологические службы. Их тут просто нету. Почему люди должны страдать, они еще и деньги выделяют? Вот на то, что арендовал здесь пляж, они бы даже, наверное, плюнули бы на этот пляж и не арендовали бы его. Ну, так, это мусор, это вот с этого. Не, это я про это не... Я молчу. Почему они должны мучиться? К ним просто все прибило сюда, и они мучаются. Сейчас они это все расчищают, это все Нет, по побережью вода идет вся. Природные явления, с природными явлениями бороться очень тяжело, да? Это как вот Да ураган. тяжело, не тяжело. Но я не Это вижу. всё- это всё уберется. Вы видите, что только вот один этот пансионат работает? Тут как минимум штук 20-30 должно быть. Трактор Штук выезжает, 20-30. Сейчас все будут выгребать. Не, ну вы скажите, один он тут справится за один день? Нет. Соответственно, надо сюда техники штук 20 загнать, чтобы это быстро, оперативно убрать, чтобы это никто не видел. Почему он один только работает? Вот вопросы. Стихийное явление, как вы говорите, да, речки говнотечки, что выбегают. Первый проезд. И никто не реагирует. Ну, недостатки-то есть в работе, я ничего не говорю. Но... Просадки конкретные. Я начал с другого, я бы начал с того, что вообще город закрыт для машин посторонних. Не, это машины экологические, я согласен. Да, Это чтобы пробки, да, чтобы загазованности не было. И столько загазованность, такая травматизм повышается на лето. Ну, Пляжи, опять же взять, они все грязные, все пляжи грязные. Не, и вы просто мало ходили. нет, просто за границу мало. А что там, чище, что ли, хотите сказать? Там грязнее, поэтому я говорю, что нормально. А где вы были за границей? Да везде. Да?
Ну я вон смотрю-ка, вот также ходит блогеры, ну в Ютубе снимает в Италии. Чистейший пляж, чистейшая вода. Ну, это специально снимают. Как специально снимают. Здесь тоже чистая вода бывает. Да я вам сейчас вон сотни покажу. Прямо на пляже валяется веток, палок, вот мусор валяется. Вот на данный момент, вот мы идем сейчас. А это Мы, территория уже... мы просто не замечаем, понимаете? Это территория за оградой. Это уже территория... Не, я говорю, вот Это она. уже, да, это уже муниципальная. Кто это бросил? Какая муниципальная? Отдыхающие. Да это другой вопрос. Своевременно не убирается, понимаете? Отдыхающие пьют. Ну своевременно. Не только отдыхающие. Да. Не Честно только. говоря, смотри, вот честно говоря, вот здесь вот прошлый Ладно. год, прошлый год стояли большие мусор. Да, Большие такие. да. Через каждые 50 метров. Да, И люди там возле них курили, там Да. бросали, все, да, большие. Там Да. приехал, собирал как сам. Да. Сейчас я этих мусор Ну не вот, вижу. ну надо с этого начинать. Я Что? не вижу Я сейчас хотел мусора, как раз вас железных, да. поправить, надо с этого начать. Что мы вот с вами сколько идем, Вот это вы странно, урну видите? Потому что они... Не, смотрите, если своевременно стоят урны, если идет свинья, кинул рядом с урной или выкинул там приближно кинул. Но здесь я не наблюдаю, куда вы мне кинуть. Есть отдыхающие, которые говорят, мы просто берем и с собой несем это в пакетике и выносим в отеле, где есть возможность выкинуть. Это что, вот убираете, да, говорите? Где? Ну, вот это вот, видите, мусор, пакеты. Да, это фигня. Это фигня. Ну, конечно, по сравнению с тем, конечно. Берут. И вот это вот убирается. И это со вчерашнего дня вот это наблюдаю. Вот. Это убирают? Вот эта территория, я считаю, муниципальная территория. Это Конечно, ж- должна быть администрация. Ну, я же говорю, я к чему и говорю. Территория отеля где-то она ограничивает. Ну, да это понятно, у них там есть эти рамки, которые они в аренду берут. Это понятно, они там ухаживают и убирают. Да. Здесь, видите, уже все. Здесь это ответственность вот администрация. Я согласен. А почему ее нету, видите? Когда бедствие стихийное, и их нету. Просто нет. Уже видите, вода здесь Потому почище. потому что они назначили всех губернатором, понимаете, свои люди. И их никто за это не спрашивает. как-то. Ну, это понятно. Вот и все. И они все хотят и порядок. Просто с них нет. Ну вот, смотри, то же самое. То же самое мусор. И мы вот сколько с вами идем, не- ни одной это нету, ни одной урны нету. Нету, видите? И куда вот выкинуть? Скажите, пожалуйста. Вот проблема. И туалетов тоже нету. Туалетов нету. Где туалеты? Вот сейчас приспичило вот по-большому, вот реально надо. Барханы только. Или вон там туалет, вон он. Ну, море он туалет. закрытый. Или в море. Да, больше А потом в итоге ротавирусные заболевания и все это. Все, приятного дня, спасибо. Ну вот как-то вот так вот у нас. А то грязно за рубежом. Специально ходят. Как можно специально ходить? Вот как я сейчас специально хожу, грязь тут показываю. Потом чистую воду нашел. Это сколько надо денег вложить, чтобы вот так вот сделать. Специально. Супер водичка. Просто как слеза чистейшая. Это редкость. Дальше опять грязь. Ну, как кусками. Вот. Ну, вот сам человек 10 лет здесь живет, такой впервые видит. Я не знаю, вот эти вещи можно было как с очком убирать, ходить. Побольше людей сюда. Все. Ну, это все комка. Прибитая комка конкретная. И запах сероводорода. О, поднял муляку. Разлив нефтяной пошел. Даже контраст хороший. Прозрачность и вот нефтяные пятна. Печально вообще на море смотреть, как его убивают.
Просто какая-то. Вот то же самое. Идешь, потом уже все не идешь, не видно уже ног, ничего не видно. Вот она, чистая вода. Потом мы удивляемся, почему ротавирусные заболевания у нас. Ну вот как-то вот так вот. Там еще почище будет вода. Вот даже можно было бы почистить, здесь вот выровнять, чтобы воды здесь не было. Убрать. Чтобы не бродило, не воняло. Вот сам ходит от пляжа, убирает человек. Чистая вода. Уже. Но, по крайней мере, чистая, а там не знаешь, с той вот кучей то, что оттуда сюда прибывает. Ротавирусный не заразишься ничем таким. Ну вот как-то вот такой вот обзор по данной территории. Печально, конечно, наблюдать это все. Я уверен 100%, что сдавили, а там точно никто не купается. Ну и где тут ближайшие урны? Я их не наблюдаю здесь. Просто не имею возможности наблюдать ближайшие урны.
так вот люди стараются, делают. Опять отдыхающие свиньи. А причем тут отдыхающие свиньи? Кажется, больше вот смотришь на этих местных хапук, не местных. Приезжают вот этими всякими креветками, мреветками, кукурузой. Ходят, часами носят ее по жаре, она там уже перетухает. Главное, чтобы продать и все. А что будет, то будет. То по барабану. Это что, чистый пляж, хотите сказать? Чистейший. Просто плохо, видимо, ходил он. Ну, потому что на это никто не обращает внимания. Прошел, искупался, ушел. Все. В принципе, задача твоя выполнена на сегодня. Завтра то же самое. Вот эти кучи должны лежать здесь. Вот тоже кучи. Надеюсь, уберут. Вот здесь вот, по крайней мере, просто сделали так вот. Каждый может зайти сюда. Фотографии красивые делает. Надо возле нефтяного разлива сделать. А так это все вот специально для администрации города-курорта. Потому что даже замом по курорту и туризму, фамилию он сам, если что, знает. Мы встречались с ним лично. Вот здесь уже все. Вот контраст, да? Идешь черная, светлая, прозрачная, зеленая. Черная, прозрачная, как слеза, вода, зеленая. Вот небольшое хождение, и ты понимаешь, куда ты попал, да? Вот что это такое? Ого, кисель конкретный уже пошел. Потом этот кисель опять прибивать вот так вот будет, потом опять люди будут мучиться. Надо будет как-то чистить это все дело. Ого. Сейчас вот идем. Кисель. Опачки. Уже почище чуть-чуть. Все, но мутное. Мутная. Ай, не намочи. И дальше опять кисель, водоросли. Ну, дальше я не пойду, смысл ходить. Просто изначально он чистейшая вода. Ну, опять же, чистейшая это визуально, а вот в плане именно экологии я не знаю. Фух. Просто вот это все прибивает сюда, потом может выдавить, и также он туда опять отправить. И опять будут люди мучиться. Вот здесь опять чистая. Просто хочешь чистую воду, ищи, ходи. И ты ее найдешь. Ты ее обязательно найдешь. Вот как сейчас. Опять чистейшая вода. Ну, наверное, все на этом. Пойдем мы с пляжа. Да
Да, исчезает пляжи, что там говорить. Исчезают. Анапа взморье. Можете искупаться бы. Сейчас, наверное, искупаюсь-ка.